Ребята, всем привет! Хочу вам показать свой новый камин. Он выполнен из кирпича ручной формовки. В него вставлена каминная топка. Также от каминной топки мы сделали немецкий дымоход. Все смотрится красиво, стильно. Также у него есть столешницы из мрамора, кожаной отделки. Очень прикольно гармонирует с кирпичом. Итак, камин стоит в зале. Тут второй свет у нас. Сама каминная топка европейского производства. Кирпич ручной формовки российский, уральский. Также имеются вентиляционные решетки. Также европейского производства. Немецкий дымоход. Очень красивый, черный, матовый. Здесь у нас с торца есть люк для притока воздуха с улицы. Там у нас задвижка. Сам воздух попадает в область, которая находится за камином, прогревается там и выходит через вот эту большую решеточку уже теплый воздух. Эти решеточки боковые также для притока воздуха во внутреннюю часть камина. Здесь у нас установлена столешница из мрамора, кожаной обработки. Очень такой интересный у нее вид. Прикольно смотрится. Сочетается с кирпичом. Кирпич тоже такой интересный. Неровный. С разными оттенками. В общем, сочетается тоже с бревном отлично. Ну и все выполнено в двух цветовых гаммах. Светлая и темная, черная. У самой каминной топки по запросу заказчика мы сделали такой декоративный подиум из металла. Тут есть у нас клепочки такие интересные. Также сверху у нас есть тоже декоративные элементы, которые закрывают наши пространства воздушные для пользования системой подачи воздуха на горение. Здесь у топки, топка очень хитрая у нас, с большим коэффициентом полезного действия. Здесь вот есть такие рычажки по торцам топки, которые подают воздух на горение. Это приток воздуха снизу, нижний рычаг. Есть еще верхний, который отвечает за приток воздуха сверху. То есть в топку и сверху, и снизу подается воздух для горения дров. Также в топке есть двойной зуб. Сейчас я вам покажу. Тут рычажок открытия дверцы. Дверца у нас с элементом закрытия. Там стоит пружинка такая, которая задергивает дверцу обратно. Это нужно для того, чтобы быстро подкинуть дрова и не забывать ее закрывать. Потому что дымовая камера в каминной топке маленькая. И сделан двойной зуб. Из-за этого дымы не так интенсивно проходят в саму трубу. И чтобы камин не дымил в помещении, для этого нужно быстро подкинуть дрова и быстро закрыть дверку. Здесь вот мы видим первый элемент. Сейчас переверну камеру. Вот вы можете видеть первый зуб, и за ним уже сверху идет второй зуб. То есть сами дымы, они заходят вначале в этот зуб, потом огибают его и перекручиваются, выходят через второй зуб. И после этого только в трубу. Система дымоудаления у камина построена на немецком дымоходе
Для этого дымохода я специально разработал систему крепления, которая состоит из кронштейнов, консольных кронштейнов, хомута крепления трубы и переходного элемента для создания нужного вылета трубы, чтобы мы могли совместить нашу конструкцию камина с проходным узлом в кровле. Ракурс высоты второго света.